всем привет, снова я Егор и Артем. Хорошо играть на своем телефоне. И сегодня мы играем в Майн. Сегодня мы играем в Майн. Битва строителей. Тема будования дом. Дом. Так, если честно, думаю, будовать будинок. Так хватай, Артем, ну прошу тебя, ты мешаешь немного. Артем, ты мешаешь. Окей. Первую мы сделаем из этого материала. Артм, ну хватит? Ти вже б'їсь. Артём, ну прошу тебе. Ну хоть менше звук, бо дуже слышно тебе на записи. Окей. Перша частина дома у нас така. Друга комната у нас буде... Зроблена из у нас тут будут только две комнаты было ну смысл нам делать пару еще комнат у нас уже нам нужно только пару просоток Будет, это самая меньшая комната. Ну, думаю, его просто хватит. Что ты там делаешь? Артем а бы скачал себе Соби... игру, там, где он будет... Что это, блин, за звук, я не понял. Я не разумею, что он в этом Делал. уже интересный бетон получился. Ну да. -м -м. Я на я еще на Ив. Артем, ну прошу. Ты не бы я хоть простись за это. Вроде дом будет и прикольный. Должен будто и прикольный. Ну как иначе? Дом сделан с такого материала, что шо... капец. Ну, Артём, ну прошу. Ты же сам говорил, битва строителей. пока ты буду я Тут опа, на... И опа. Начинаем строить крышу. Перша частина дома зроблено. У меня будет какой-то бункер просто. Мне очень интересно, что построит Артем. Вам тоже? Артем, а ты уже придумал, что будешь строить? Тика, Ты сказал про бункер, я... Тика, что... Похоже, я ему только дополнил разумил. Я, если честно, то душу только обустраивался уже. Да, и даже с мне его обустроить. Да, чтобы было все по красоте. Ага. Uh -huh. <зв> <và coi> <dificult> И почему уже делать дверь? Артем, не дивись, ну-ну-ну. No, Это no, no. был очень дуже... интересный дом. Пока что темно. Что ты делаешь нет? Не <звы> завтра так дела. в принципе, кайф покажешь. Кайфовый выйду. Только надо все, все обустроить, чтобы было не так темно. Вот мы. Да вы же знаете, что я хочу сделать? Цена понадобится. Цена понадобится. Покажешь? вот так. О, вот, это же новая картина появилась. Надо еще хорошую такую сделать. Ну, Артем, ну зачем ты так делаешь? Возьми это. это. Mm -hmm. Все, что нужно. Для уюту. это <laughs> у нас это. Что ты делаешь? Видишься, да? Нет. А ты? Молодцы. Печенье, говорила мама. Я сейчас у сели, у Артема. Ну, зараз тут у меня будет такой интересный коверчик я только Артем, ну положи уже. Артем, ну положи. положи. Ну, печенье ж... же Ну да, но это было... не... это уже было давно. Ну как давно? В этом... Это было до сейчас назад. Еще когда не было света. У вас уже был свет, окей, был. Что еще таки прям потребно? Бегать. Взял. Прикольно. Не понимаю, что можно еще взять. Ну, это можно взять. Чем? эту. В принципе, уже все. Все, готово. Начинаю показывать свой дом. Ты же у нас можешь сделать свой дом. Артем, Да ведь, короче, показывай свой дом. Это у нас вот так. У... дом? Да. Я это строил долго. А что, я не могу зайти? А, да. Створ человек. Простите. Заходим. Закрываем дверьки. Короче, Парша. Все у нас тут кроватка, печка, mm -hmm. ну и это. Я тут еще хотим сделать даже Вот тут у нас картинка, кстати, новая. Mm -hmm. Это новое. Mm -hmm. И добавлю. Mm -hmm. Ну, что за тоже крабат. Да тут уже, не... ну, я не знаю. Давайте. Мне только 15 минут уже. И на пленке, и на камеру. А чтобы 20 минут снято? <связать> Менэ... Прости, но это уже в обликовый запас. Потрим залазы а дрови... да. и робить. А чтобы другой видос были? Да. Давай. Окей. Всем пока-пока. Сробим -пока. у друг видос. Другой сейчас я точнее. Ну да. Ну по помни, то ми круче будет. Всем пока-пока. Артём. Пока. До встречи.